Я Я не знав, що Значить, Баранчук згідний з усім сказав, то, що я підпишу рішення, що ви приймете моє рішення за. Пазенка Юрій Васильович немає на території, Санін Микола Миколович непонятно, не відповідає на дзвонки. і Баша Анатолій Ніколайович на місці. Большинство можно. С одной партией. С ага. одной партией. Значит, э, повестка дня, как таковой, у нас сегодня мы планировали, э, может, наша есть и вина, тут якась, проверили документы поданных заяв. На сегодняшний день получилось так, что я только приехал. Вчера ночью Ленин, тоже приехала. Короче, сегодня проверяли документы. Значит, Согласно регистрации, подано у нас 22 человека. Но ну, возникли, э, не погано, но возникли э, две проблемы. Первое, в оформлении документов, богато ошибок, будем возвращать, будете доделывать документы. И второе, э, возникла проблема вторая. Значит, я, допустим, инициатор этой проблемы, потому что сам села, и то, у нас получилось, что с 20 двух человек, два человека только представляют э, территориальную громаду наша э, сельскую, села. Значит, это один представитель из Александровки и другой представитель Белорецкого. Значит, э, я считаю, что що недопустимо, чтобы э, хотя бы по одному человеку, по -два, да. Да, хотя бы по одному человеку представителя из широкого, два человека широкого, широкое и далекое, значит, с Белорецкого озерная и э, э, Авангард. Авангард. Значит, Елизаветовка и Рахман. Ну не Рахман, Елизаветовка и, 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 и Рахман. Ясна, ясна, ясна. И ясна. Значит, я считаю, что коли громада.